координатор проекту із країни в Україну Днис Блощинський, просто зараз з нами студії. Денисе Добре. перш за все, ну відразу увагу привертає назва проекту Із країни в Україну що це означає і, взагалі, в чому сутність вашої ініціативи? Все чим просто далеко смысл не іскри за словами. У нас несколько десятків лет була така абстрактна страна. которая в принципе имела название, конечно же, но она не особо сильно идентифицировалась большинством как бы, наших соотечественников. И у нас сейчас появился шанс дать ей очень четкий абрис, дать ей очень четкие характеристики, назвать ее, увидеть, где ее гордость, где ее честь, где ее достоинство. Мы это все видим каждый день практически. Это доказывают наши ребята на Востоке, это доказал Майдан. Поэтому проект, собственно говоря, и призван пробудить лучше, наверное, в тех людей, кто хочет к этому присоединиться да, и показать, что этот путь, он сегодня начат. И мы можем идти смело как бы, к, той стране, к той стране своего Свои мечтами, которые мы сами можем построить. Вот. И можем начинать это делать прямо здесь, сейчас сегодня, вместе з тими людьми, кто нас ждет на Востоке, кто является точно такими же украинцами, как и ребята в Києві, в, в Симферополе, в, в Львове, и так далее. Просто зараз ви просуваєте цю идею перетворити країну, абстрактну, таку, аморфну країну на Україну. Как саме вы це робите, як на це реагують місцеві мешканці? Искре так само, ну де вы уже были, ми мы да, географію. географию. Были в Славянске, в Краматорске, в Дружковке. Проект направлен на две области Донецкая и Луганская область. Еще его называют иногда фестивалем дружбы, фестивалем на освобожденных территориях. Он из себя представляет такой целый комплекс мероприятий, которые проходят в течение целого дня. Это еще а, параллельно фоточки буду показывать. Да, это как раз вот одно из мероприятий дневной программы, мастер-классы, активности, «Косковый свит украинца. Это вот стоит главный милиционер в Дружковке, он взял книжечку из открытой библиотеки. Он, почитать это. Да, взял почитать, он очень интеллигентный, очень приятный мужчина, мы с ним так пообщались. Это концерт, один из сопроводительных проектов в концерт от сводной части МВД. Это мне дали сдачу <laughs> в Славянске. Буквально я приехал через два часа в магазине ЛНР в Аду. Я, конечно, очень долго смелся. <laughs> вот. Это начало спортивных активностей. Это, по-моему, город Дружковка, ведущий на сцене. Это ребятки составляют различные куклы, игрушки, там, сшивают из лоскутков. Вот это, ребята, мы подтягиваем местный актив. Это ребята из Краматорска. И, кстати, это фотография из Краматорска и потом мы их взяли выступать с нами в Дружковку э, до силовой акробатики. Это еще фотография из сводной части МД. А а, Да, разумею. Мы туда приезжали утром. Э, Такие форматы. Вы приезжаете в не места, влаштовываете там какие-то мастер-классы, какие-то шоу-программы? Да, там людей. такой, в хорошем смысле, балаган творится да? с двух часов дня до 11 вечера. Э, какие-то активности для деток, для, для семей, для семейного общего досуга, дневные. Э, фотовыставка с лучшими работами с разных кусочков Украины. 56 абсолютно уникальных фоторабот. Донбасс, Луганск, Карпаты. Очень прикольно ребята подходят, смотрят и говорят, о, прикольно, а что это за горы в Карпатах? А это не горы, это терриконы. Телеконы зимой, заснеженные, красиво, безумно красиво. Ты смотришь и не понимаешь, откуда это волшебство берется. Да? Точно так же дончане приходят и говорят, а где это? Это у нас в Украине? Там такой туман огромный стелется, и люди просто вышли с рюкзаком на краевит ивано франкийской области. Это очень круто. И люди принимаются, спрашивают, куда и как можно потрапать, и как можно поехать до этих мест. И помимо фото выставки, помимо этих активных у нас есть вечерняя концертная программа, естественно, от музыки никуда не деться. И после вечерней программы мы показываем альманах на основе Вавилона 13 на основе там, некоторых документальных съемок других людей ретроспектива как бы, событий, да, которые происходили в Украине за последние полгода. Также есть еще у нас открытая библиотека вот милиционер, человек книжечку оттуда, где мы привозим книги, там, рассказываем, показываем, предлагаем их почитать. Очень смешно, кстати, с открытой библиотеки очень неожиданно было. Получилось так, что мы нагребли очень много книг, которые нам принесли неравнодушные киевляне, среди которых было приблизительно 50 на 50 украинские книги и русские книги. Мы причем просили, пожалуйста, несите на любом языке, но мировых классиков, и там, смотрите, чтобы не попадало… Хотели, чтобы там... на, на ризную аудиторию. Да, было. абсолютно. И фантастика, и детективы, и приключения, и философия, и культура, там, несколько библий, капзаритов и так далее. В Славянске после первой открытой библиотеки у нас выгребли 80% украиноязычных книг. До Дружковки доехало, как сейчас помню, 6 книг. І ко мне приходять люди, как бы, якраз ну, періодично там підходив на приходять, кажуть, дайте, будь ласка, щось з українського почитати. Ви розумієте, ви не повірите, але ми везли дуже багато книжок, але лишилося <соценно> лише така кількість, будь ласка, якщо хочете, то можете вибрати. Поэтому... Але ага, загалом, як, як реагують люди, у нас є чудова можливість проілюструвати це відео. Е, відео з Краматорська, Наскільки я розумію, з вашої саме поїздки. Зараз е, я попрошу приготувати. Антон, скажіть, коли відео буде готове? А я перед этим розкажу, да, що поясніть. Що, е, що з... это то видео, которое как бы показывает вообще зачем, зачем это делать, зачем и для чего. У нас наша команда в этот раз поехала 42 человека всего с артистами, с техниками, с аниматорами. И они абсолютно, никто ни за что не получал денег. То есть это абсолютно волонтерское движение, волонтерская история. И я вот как сейчас запомню этот момент, я подошел к рубке звукорежиссерской, стоял, и ко мне подбегает папа одного из ребят, который с нами поехал, который там по сцене помогал все ставить. Подбегает шариками воздушными, уже вечер. Он в очочках таких был. Подбегает и говорит, это же победа, мы победили, посмотри, это же точно, мы победили. И он, у него слезы на глазах, у меня там ребята, говорю, короче, все так вот в восторге, в диком абсолютно, потому что стоит площадь и поет гимн Украины, Краматорск, полный город вышиванок, полная площадь вышиванок, каких-то символики украинской флажков. Все растащили ленточки, мы из ленточек делали браслетики украинские, да? ребята сплетали на руку, и так далее. И у нас, по-моему, ушло там около двух километров этой ленточки, и Краматорс просто вот взял и там и вот это все съел. И вот он такой вот стоит, невероятно волшебный какой-то, как одна большая семья, украинская, наша, какая-то, ну просто какой-то вот до этого ты смотрел одни ролики, да, там видео видел эти события, которые там ужасно проходили, все эти чечены, которые на центральной площади там топтали и жгли украинские флаги. И тут, на этой же площади, сейчас такой праздник украинского, ну, украинский праздник. Давай покажем видео, а далее да. продолжим разговор. Давайте. Продовжуємо далі розмову С нами у студії, якраз координатор цього практики ви бачили із в Украину, Денис Блочинський, Донесе ну. Тут, я не знаю, тут, мабуть, не варто далі коментувати, я далі якісь технічні запитання буду більше ставити. А, як так? Є така сама ну, така сама подібна ініціатива від Міністерства культури України. Вони так само їздять з українськими музикантами, теж презентують там якісь концертні програми для мешканців звільнених міст. Чому ви не разом це робите? У вас якесь інше бачення? Uh, ну, во перше у нас виходить, що це такой більш комплексний проєкт. И он абсолютно полностью основан на гражданском движении. То есть э, все люди, которые участвуют, э, люди, которые находят деньги, люди, которые дают деньги, они не состоят ни в одной из политических партий, э, не поддерживаются никаким политическим движением, не имеют отношения там, к э, властям. Да? То есть это абсолютно наш проект. Ну, как бы, э, я считаю, что вообще вся сила сегодняшней ситуации в том, что мы... Э, имеем возможность построить горизонтальные связи между всеми регионами, между активистами, между Киевом, Донецком, Луганском, Макеевкой, Горловкой, когда будут освобождены эти города и теми городами, которые уже сейчас освобождены. И вот э, очень легко проследить, знаете, когда приезжает какой-то человек на Восток, общается с солдатами, общается с ребятами и узнает их по именам, по фамилиям. Когда он возвращается назад, его обратно тянет на восток. Потому что он сроднился с ними, он уже немножко отдал кусочек своей души. Он, он узнал каждого, он начинает за них переживать, начинает с ними переживать какие-то моменты. Точно так же они вживаются и получают какую-то энергию от нас. Абсолютно такая же история с освобожденными городами, абсолютно такая же история с теми активистами, с теми людьми, кто находится там на местах здесь сейчас сегодня. С ними важно и нужно и можно родниться, находить общие проекты, общие темы, чувствовать то, что и давать чувствовать им, что это все одна большая страна, большая Украина, большая семья. И, и самому это ощущать по-новому. Каждый из ребят, кто приехал в этот проект, он по-новому для себя открыл какие-то нюансы, нотки Украины. Украина восточная, Украина неоднозначная. Знаєш, на Україні нове, з той ватой, яка там є, ще в городах до сих пор, з тими активістами, які розмовляють виключно українською мовою. Там дуже багато є таких людей, що просто їх літературна українська мова, просто вона мене надихає. І це круто, коли ти бачиш, що це відбувається все у слов'янську або у дружківці, і в тебе так трохи дах зносить від того, що чиста українська, чиста українська мова там посадять площі на, на тебе линей. Якщо чесно, коли приїхав я так думав. Думав, як на мене буду дивитися ці люди, якщо я почну говорити з ними е, українською. Думаю, спроби, ну, щоб не викликати якоїсь надбірної агресії. Mm -hmm. ну, люди знервовані, насправді, з там пошкоджено, у кожного свої проблеми, думав говорити е, з ним російською. А потім, коли сам приїхав у місто, хоть якась бабуся, такою українською, абсолютно, ну, знаєте, з таким абсолютно, як на Черкащині в селах говорять, ага. абсолютно таким самим акцентом. Каже, ти що зараз там показують по телевізору, ну в такому форматі. Да, тобто, да, жодних проблем. Що у вас хто з вами їздить? Хто ці люди, які підтримують? Я просто ще фото паралельно покажу. Це вже з дружківки фотографії. Та я так не буду розгортати, це щоб просто люди розуміли, звідки, до речі, ці фотографії з прапором дуже класно розійшлися да, тому... мережами потім. Да, дуже класно, дійсно. Нас підтримують музиканти групи Атвінта. Нітіч на, на фотки. который зажигала с украинскими песнями, абсолютно классными. Вот э, фотография номер 482. А, а, Прекрасно, э, круто, э, э, хранишь слухов. Да, ребята отлично, они э, там, пели песню «Добрый ранок Украины». Наша группа, неспроста. Э, мы тоже выступали, специально готовили там, такой политический, социальный блок э, песен. Э, Ребята-аниматоры, проект э, из э, косково свет Украинцы», который еще там с Сорочинской ярмарки э, перекочевал в, в, этот, в наш проект. Э, ребята откликнулись, э, как бы они являются с организаторами этого проекта, с, с инициатором PR Music, которая занимается светом, звуком, сценой. Они, ну, без, без них это вообще невозможно было представить проект, потому что они, их, их люди, их персонал полностью поддержал всю эту идею и приехали, там, их, по-моему, 13 человек в нашу команду, да? Волонтеры, ребята, там, директор, соучредитель клуба на Подоле, директор логистической компании, девушка со своей машиной, парень, монтажник-высотник, там, какой-то человек абсолютно левый с улицы и так далее. То есть огромное количество людей, которые просто хочет что-то делать, но не, но не знают, не знает, как себя, где, где себя применить, как себя показать. Когда им объясняешь эту идею, когда им объясняешь, то, что э, мы хотим развеять этот абсолютно идиотский миф по поводу того, что на Востоке живут какие-то не такие люди, которые сейчас качаются, да, некоторые медиа очень э, любят сейчас, да, вытягивать какие-то медийные истории из э, э, волны беженцев, которые приезжают, да, вот сейчас мы знаем прекрасно, что огромное количество беженцев в приезжают, приезжает, вместе с ними есть естественно приезжает некоторое количество там криминализированного э, составляющего. да, и естественно фактически ну разумеется, Набагато вытягать эту историка точно будут такая, ну как же вайрал, то есть в напида в да, да. про наивсего это кому... еще не просто журналистская этика, да, там что вот они э, немножко так ж -ж желтовато поступают, а еще есть конкретно заказы на эти вещи и, и видно конкретное наклонение. как я это определяю, очень просто во времена Майдана ко мне возвращались мои знакомые с э, определенной информацией, которая э, оперировали одними и теми же там, например, да, по поводу того, что происходит. Эти знакомые были там из России, из восточных регионов Украины. Я слышал одни и те же выражения, они описали одни и те же ситуации. Здесь происходит абсолютно то же самое. Когда я общаюсь с артистами, когда я общаюсь с волонтерами, с какими-то людьми, которых приглашаю к проекту, есть такое мнение. Некоторые часть этих людей говорят: ну, типа, нет, мы не очень хотим, потому что то-то, то-то, то-то. И они начинают рассказывать и возвращать мне вот этот шлаг, который сейчас ротируется: про какие-то преступления, которые про срыв флагов, про еще что-то, и начинают педалировать эту тематику, которая заканчивается в конце концов, из серии А за кого мы там воюем. Я когда все то услышал, сложил пазл у себя в голове. Ну, наоборот, зручніше думать стереотипами. Типу, там все плохие, тут все хорошие. Ну, конечно. Хороші, да. Так тут не треба думать. Ты складаешь себе ответственность, правда? Да, да, абсолютно. И когда у меня этот пазл сложился, я подумал так, ребята, окей, есть какая-то часть информации, которая продуцируется там с, с подачей того, что это должен быть горячий материал и желтая пресса, а есть какая-то часть просто информации, которая вредит нашей стране. Это точно так же сейчас раскалывают, растягивают Украину, как когда-то раньше, немножко на других темах, на других основаниях. Но сейчас используют для этого тему бедных несчастных людей, которые выезжают оттуда из, из восточных регионов. Безусловно, есть в каждой, в, каждой, в каждой подобной ситуации есть то, то количество историй, которые можно там раскручивать. Они, не существуют. Мы, мы никуда не денемся, и действительно люди там приезжают абсолютно разные. Но а, там есть украинцы. Офигенная, классная, классная, креативная. Которая, там есть украинцы патриотичные, настроенные, которые сидели, ждали э, глотка воздуха, ждали возможности как-то себя проявить и реализовать какие-то проекты. Там есть те люди, которые поменяли свое мнение. Там есть те люди, которые называются там, русские патриоты, которые которая там разговаривает на русском языке, но очень любят Украину. Да, русские украинские патриоты, русскоязычные украинские патриоты, я бы так сказал. <соцентрический патриот> на да. да. российском он не так звать, никаких жартума называют да, социальных есть, И эта категория, их очень много, то есть их больше половины там, реально. И э, как мы с ребятами говорим, э, ситуация такая, что есть комната, э, квартира затклая, э, где было очень такая, вот настоялся этот воздух ужасный, может быть даже в подвальчике где-то умерла кошечка пару лет назад. И вот этот весь шлак стоит. Открылась форточка. И он в основном выветрился. Вот это абсолютно тот образ, который сейчас произошел с востоком Украины и с теми э, миазмами, которые нам э, российская там, пропаганда да, принесла. И вопрос сейчас: кто наполнит эту э, и чем мы наполним эту, эту комнату? До Я просто попрошу видео с дружківки, чтобы так наша размова была проілюстрована. Одно из видео с Дружкивки покажем, и далее продолжим. 没错。 Отже, так, я насправді просив показати відео з музикою. Якось хотілося розбавити цей трохи вечір. Як тільки буде готове, ми продовжимо. Але ну діти граються таке там пісні. Але доброго дня, до речі, міністр, пан міністр уже у нас у студії, але зараз. Маю ще запитання до вас. Скажіть, як знаходити цей баланс між такою махровою пропагандою, яка насправді ну, відчувається, що воно і нещире, і люди тому, зрозуміло не віритимуть і, а, от таким от живим спілкуванням, тому що все ж таки на людей хочеться якимось чином вплинути, долучити їх до своїх ідей. А його даже не нужно искать, оно естественно, все получается. Ти хочеш привести щось таке класне, от чого сам кайфуєш. От чому я не хочу там, культури або там, там ще якісь то організації. Тому що ти, у тебе є свій собственный морально ценз, да, з яким ти через который ты оцениваешь какие-то вещи, ты понимаешь, что эта музыка тебя прет, эти конкурсы, эти активности, там, идея с библиотеками, это классно, ты бы сам этим воспользовался, ты с этим приезжаешь и показываешь это людям, и э, из-за того, что этот процесс, он максимально искренен, и ты абсолютно не кривишь душой, все это видят, абсолютно, каждый человек, кто приходит на площадь, всегда их очень легко в этом плане убедить, да, потому что самое главное оружие это искренность, э, против него ни одна пропаганда, ни, ни, никакие ну, варианты не, не выстоят, и на самом деле вот Почему там, я прихожу там, к вам в гости, с удовольствием на, на ваше приглашение там, отвечаю и так далее. Потому что мне хочется не так распиарить этот проект. Это классно, там, да, присоединяйтесь, друзья. Там, будем очень рады вас видеть ну, в нашей команде. Но очень хочется, чтобы проблематика эта постоянно фигурировала, чтобы люди сами научились э, отрывать попу от стула и делать что-то свое. Приезжать с мастер-классом, если они что-то умеют делать, скидываться деньгами, приезжать с компанией на, там, на поезде, на, на ночном пласкате. Это не, не так проблематично, потратить свой отпуск на отдых славянский там 4 дня допустим да сейчас здесь сегодня если ты э, болеешь душой за за то что происходит со страной да созвониться с ребятами мы поделимся контактами с активистами местными которые прекрасный актив в каждом из этих городов есть а, отличный актив люди которые хотят что-то делать Привозить туда фильмы, кино, показы, делать совместные проекты какие-то, качать всю эту историю в абсолютно другое русло. Точно так же, как мы, мы делали до этого там, несколько лет со Львовом, с Одессой, какие-то совместные проекты, совместные движения. Там точно так же все, все это есть прекрасно, в огромном количестве. Самое главное человеческий ресурс тот ресурс, к которому мы можем обращаться. Поэтому, э, если таких проектов возникнет 20-30-40, государственная машина будет себе работать на э, решение экономических проблем, на решение там, проблемы ТО. Это очень Эти важно. Функцию Без... можете Без... взять на себя. Эту функцию может взять И на себя социум. И это лучше, чем держал. Потому что это инший формат. Социум сможет это делать спокойно. У него есть этот ресурс. И, как бы, тут вопрос в том, что э, если бы делать подобный проект э, за финансы, да, коммерческий, э, он бы стоил в 25-30 раз дороже, чем э, получился у нас сейчас этот проект с покрытием прямых расходов. Что это значит? Допустим, мы делаем там для какой-то кока-колы большой ивент. Э, он стоит вот столько-то, а реальная себестоимость этих людей в 25 pues так, раз меньше, так. да, реально, да, это значит что? Что они себе вкладывают в головы смысл того, что они делают, минимальный, противоположный. А здесь у нас э, ситуация переворачивается. Минимальная себестоимость при максимальном смысле э, действий, которые вкладывают э, в, в свой процесс, в свой труд эти люди. То есть настолько эта команда понимает, что это важно, что она готова инвестировать свое время, инвестировать свои усилия в тот результат, который они получат. То есть они очень, ну, видят в этом очень много смысла. Поэтому готовы э, вкладывать деньги, там, одалживать свои. Ребята, когда приезжали, через каждый блокпост они скидывались на мороженое, на, э, на квас, на там, сигареты и передавали солдатам каждый раз. Каждая машина, которая приезжала, наша, там, наша машина, там, любой микроавтобус с техниками, все. Они выходили в магазине, покупали и там, передавали. И точно так же мы потом остановились, посмотрели, точно так же делала каждая третья-четвертая машина. Это маленький пример того, как можно делать ну, там, культурный проект, точно так же: сели там, киношники, собрались говорят, говорили: а давайте рванем куда-то в Николаевку, или в Семеновку, или в Дружковку, давайте устроим кинопоказ, давайте сделаем мастер класс Может, там кто-то хочет снимать кино или стать актером, или рисовать картины? Почему бы и нет? Это ж ну, трудно. У нас є контакти, телефони, записні книжки, повне там місцевими активістами. Я спробую загальнити. Денис Блишинський говорить про те, що у вас є величезний простір для фантазії. Кожен може чимось допомогти, кожен може просто проявити себе, проявити власну ініціативу і змінити ту країну, в якій він живе. Дякую за те, що заряджаєте людей от такою ініціативністю і енергією. Я попрошу одне з відео вімкнути. Такий. дякую, прощаюся з нашим гостем.